Говорящий Том и друзья. Добро пожаловать в мир приключений говорящего Хэнка! Меня зовут Хэнк, и я живу на острове. Я покажу вам, каково это. Это здорово! Мои самые любимые занятия здесь — это жарить зефир у костра, петь песни у костра и греться холодной ночью все у того же костра. Но чтобы сделать что-то из этого списка, нужен костер. Ту-ту-ду-ду! Поэтому сегодня я покажу вам, как развести костер самостоятельно. Что ж, приступим! Я так загорелся этой идеей, загорелся — подходящее слово для этого выпуска. Говорящий Хэнк навстречу приключениям. Да. Как развести костер? Итак, чтобы развести костер, вам понадобится труд, растопка и топливо. Это такая маленькая, средняя и большая штуковины. Труд — это то, с помощью чего разжигают огонь. Например, сухая трава или древесная стружка. Так, выглядит неплохо. Взгляните на малыша. Эй, Хэнк, не отвлекайся! Ах да, интересно, хватит ли мне трута? Растопка — это палочки среднего размера, которые помогают огню разгореться сильнее. Найти их нетрудно. Нужно просто... О нет, пчелы! Спасайся, кто может! Топливо — это большие куски древесины, которые помогут вашему костру гореть ярко всю ночь. Следует использовать сухую древесину, такую как эта, например. Осталось только притащить ее в лагерь. Ой! Что ж, готово! Итак, у нас есть все необходимое, поэтому можем приступать. Я нашел безопасное место здесь, на пляже. Костер всегда следует разводить подальше от деревьев и всего прочего, что может привести к распространению огня. Я вовсе не собираюсь складывать дрова в кучку, есть много разных способов, как это можно сделать. Дрова имеют прочную форму и пропускают воздух, который помогает разгораться огню. Думаю, уложу их вот так. Вот мы и уложили наши дрова. Теперь наш друг профессор Носок расскажет нам, что мы сегодня узнали. Профессор Носок расскажет, что мы узнали. Да. Всем привет! Сегодня мы узнали, что для разведения костра нужны труд, растопка и топливо. Также мы узнали, что дрова можно укладывать разными способами и запомнили важные правила безопасности. Например, что костер нужно разводить только на открытой местности. Ну что, как твои успехи? Ну, я забыл взять с собой что-то, чем можно разжечь костер. Может, в следующем выпуске я доведу дело до конца. Но даже если костер не горит, все равно приятно посидеть рядом с ним вместе с другом.